Всем привет, детки! Я вам не рассказывал сказочку о синем бычке. Вы, наверное, сейчас задаетесь вопросом, где я, что я делаю. Это мой дом, он очень большой, за окном у нас холодрыга. И все, что я сегодня хотел бы вам показать, это у нас вот такой вот камин. Дык. Ой. Да блин. Да блинский. Офигенно. Ну вот заодно и покажу всю систему. Но она простая, не так, как у других летсплейщиков. Она реально очень легкая. Сильно ей ничего не надо. Ресурсов никаких. Наверное, все, что у вас займет больше всего времени, это кварцевые блоки. Это если вы захотите, конечно. Так, ну вот. Проводим редстоун. И подсоединяем. Вот, смотрите вообще, как это действует. На этот раз сейчас пустые руки будут. Смотрите. Опа, погасился. Оп, обратно. Нажимаю потом вот это. Все, элементарно. Сейчас я вам расскажу, как это делается. Так, для начала надо поспать, а то такая погода, что и вам будет. Так, сейчас не ночь. Сейчас не ночь это они называют. Ну, как раз сейчас покажу вам мой дом. Вот такой вот у меня домик. Маленький, очень. В кавычках. Он очень большой. Тут аж 3 этажа. Я в них буду жить. У меня это будет как бы технологичный дом. Вот, ну, тут камин там такой. А тут, смотрите. Видите, тут ничего нету. Просто столик стоит. Нажимаете. Опа. Появился стул. А, это типа телек смотрят. Я тут буду жить. Вот так вот. Тут, ну, это что-то типа замка у меня домик. Но единственный вопрос, когда уже стемнеет. Простите, я сейчас вернусь после небольшой паузы. Простите за задержку, я просто поправлял свой телефон. Ну и так, продолжим. Ну, вот когда уже ночь будет. Ай! Ну ладно, тогда я вам как раз покажу, как он тут выглядит. Вот так вот он с этой стороны выглядит. Тут всякие механизмы я строил. Тут, кстати, этот же камин. О, ну вот, как раз я вам покажу, как его строить. Смотрите, в моем случае это кварцевый блок. У меня весь замок из кварцевого блока, поэтому и все будет из кварца.
И адский камень. Нам нужен еще раздатчик. Сейчас я вам буду перечислять, что нужно. И фаерболы. Сразу говорю, зажигалка не подойдет. Зажигалка будет плохо работать. Ой, почему я так мало взял фаерболов? Не хватит же. Вот, ну смотрите. Я буду строить это рядом. Как раз вот тут. Ну вот, нам понадобится. Так, сейчас перезагрузка системы пройдет. Сейчас. 5 секунд. Все. Так, прошла. Тут мы ставим, тут копаем 2 блока вниз. Это обязательно вообще. Без этого все у вас не получится. Туда ставим поршень. Сюда ставим адский камень. Потом за нашим адским камнем ставим раздатчик. Раздатчик мы засовываем. Так, не, это я зря сделал. Ну ладно. 64 фаербола. Сюда ставим обязательно, а то он у вас улетит. Я пробовал как-то разочек. Так, ну тут чуть-чуть придется сломать систему. Простите, небольшая задержка. Так. Ну, тут просто надо подсоединить так, чтобы был у вас... Вот. Вот. У нас дождь прекратился. Неужели такое случается? Раз в год. Таран-таран. Вот, да, у нас все поднимается. Теперь смотрите. Теперь самый... я что-то убрал, да? Так, сейчас... Это чисто мой механизм. Я знаю, то, что камины у кого-то были, но такого камина, по-моему, не было еще ни у кого. Веселый камин, как я его назвал, самый простой вообще. Вот смотрите. Опа. Все. Зажглось. Видите? Элементарно просто. Потом берете, нажимаете на это. Оп, он потух. Все. Потом снова на вот это. И все. Сидите, греетесь. Вот это все вы можете закрыть спокойно совершенно. Это вам, не понадобится. Закрыть можете. Ну вот, в принципе, это все. Спасибо за то, что меня посмотрели. Всем спасибо. Всем удачи. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Буду очень рад с вами поиграть. И я говорю, если вы здесь впервые... Так, фу-фу-фу. Так, это у меня перезагрузка сейчас была.
Всем удачи и всем слизня.